Информационная программа «Вести Кудым Карвилищ Тианкат», студия Ирина Батуева. Бур рыд джен таталуня тема зилищ. Верх Юсван чулалис радийтана Айда Рыжик. Компермянский этнокультурный центр Ощезаминское рукоделие Нима выставка. Пермский край локтис грипчень вакцина Кудым Карш больница зимпондачен на керную прививка из. Каджит каткат атлан локтаны и шагаттез. Медбынешеччиныныла колакерны колана када прививка. Кудым карын пондачи суджавны грипп сутатамувья прививочная кампания. Кампания по вакцинации против гриппа начата. Вакцина на территории Компермянского округа поступает. На сегодняшний день вакцинация началась. И хотелось бы напомнить, что грипп протекает намного тяжелее других ОРВИ и имеет наибольшее число осложнений. Так как грипп входит в четверку основных причин пневмонии у подростков и молодых взрослых, а в период вспышек становится причиной половины пневмонии. И, к сожалению, имеется очень много случаев с летальным исходом. Поэтому, чтобы предотвратить какую-то катастрофу, необходимо сделать прививку против гриппа своевременно. И чем она будет быстрее сделана до начала эпидсезона, то вероятность заболеть гриппом сводится к нулю. Грипп ладдиша шокот инфекциян, когда вермаскольный морт организма умаль шокгез. Чулалам года гриппан шогалыса кыгдас атик морт. Того это показатели с чинис да скватёдж. По итогам эпидсезона того года можно сделать следующие выводы. Интенсивные показатели и продолжительность ниже по сравнению с предыдущим эпидсезоном. В заболеваемость вовлечены все возрастные группы. Максимальные показатели заболеваемости зарегистрированы среди детей от 0 до 2 и 3 и 6 лет. Вирус был смешанной этиологии с циркуляцией вирусов гриппа H1N1 с присоединением вируса гриппа B и отсутствие летальных случаев среди заболевших гриппом. Грипплан локтан эпидемия оджин маданы керны прививкес виддас тысяча мымда мортла. Вакцина чожаваяса быдас больницеза да медицинской пунктеза. Гытан пожа сутатна прививка. Кудымкарский район ищ оланиннез и производство газифицирует она. Колем года СПК «Россиян» Оштисавиль современный сушильно-сортировочный комплекс «Эталуноч» сяуджалис до на топливо вылын, а не производство в уджетиса газ выло. Узел учета газа, который вот мы сегодня поставляем на нашу сушилку, подключен к газопроводу, который вот идет от магистрали трубы, как от поселковой сети. Удобство для оператора сегодня, для нас, что не надо топливо сюда подвозить, задействовать заправщики, нефтебазу нашу. Конечно, надеемся, что экономика вот на этой сушилке за счет газа будет, конечно, много выше, и вряд ли экономика будет для предприятия. Газ вылын уджавны луаскок неджик и донтамжик ыныкар колхозын джемлял на шуез коштыны не уджит объемезн газифицированный сушильный комплекс пырет, шогмас продуктивная. В этом году наше передовое хозяйство очередной раз продемонстрировало совершенствование технологий. В данном случае это проявляется в воссоздании и в открытии нового зерносушильного комплекса немецкого производства, который может пропускать в сутки до 150 тонн зерна. А еще плюс в том, что это хозяйство, зерносушильное, использует энергию газа, и тем самым мы еще раз продемонстрировали, что в Компермянском округе газ используется не только для того, чтобы отапливать дома и социальные объекты, газ активнее внедряется и в производство. Газ-шерты проект площадис ачис сельскохозяйственное предприятие. Пыртнысье олану отцалис районная администрация. Газификация шерти перспектива из Кудымкарский районен бураш. Только бытырмис уджез выла деньга. Мы начали газификацию в первую очередь, конечно, в Белоево, и сейчас там вторая очередь тоже уже введена, и в ближайшее время там будет произведен первичный пуск газа, газопровод, и все объекты, которые могут быть подключены к газу, эта работа будет выполняться, ну и также население будет подключаться к газу.
99 домов было по проекту, которые могут подключиться. Также мы газифицируем котельную Сервинской школы. Газифицироваться могут ФАП, сельский клуб и магазины, которые находятся в Малой Серве. Газопровод бюджетом 6 километра кужа. Газификация была деньга мономестный и краевой бюджетищ. И уджавный это проект лымпондаса не только того, но и Луан Годдеза. Ирина Батоева, Алексей Быков. Вести, Кудымкар. Карадминистрациям Бориса вил проект. Кычоман луа сылан мог. Пашкыджика это елыш ожланша материалын. Администрациялан актовой залын чулалыс собранию Кытенбаитис вил проект Юлыш. Медшер Моган сылан лоис городской, пляжлан да исторически значимой месталан из Юрлан благоустройство. Это проектлан инициаторезан лоиса отир, кинладонааш эна местаес. В такое место, в котором можно было наконец бы привести туристов, привести спортсменов, привести многодетных матерей, то есть превратить то место, откуда начинался Кудымкар, по-настоящему красивое, уютное место. Это собрание вылынбайтса примерный план Юлыш, а сиджа обсудитиса юашемес, когда бы оцалися это проектлан реализация дырни. От Тиркиезан до инициативной бюджетирования оцетан лощетаны бы виль шотчищан места. Мед бы это проекты слоис быльнен, кола пуктаны унавын, а джны отирас, кин бы верми свештаны это суммаешь куим даст процент, транспорт да кужишкиез. Ну, во-первых, предлагается пляж сделать по-настоящему комфортным местом, чтобы в летние месяца, значит, здесь с одной стороны, значит, могли отдыхать безопасно все горожане всех возрастов и любой категории, чтобы, значит, где можно было тут отдохнуть, можно было позагорать, можно было безопасно, значит, выкупаться и так далее. И сделать это одним ансамблем, значит, с местом, бывшим городищем, откуда пошел Кудымкар, из Юром, где уже который год подряд проводятся в мае месяце субботники, в результате которых выгребается тонны мусора, которые, кроме нас, горожан, никто туда не приносит. Кычу и Сотир – это место сло один коланан, и сылан лощетем понда кола не только это проектес, но и отир, когда бы вешартиса это мог Юлиш. Я боюсь, что вот мы сейчас сядем, поговорим здесь обо всем, да? Миллион не выиграем, умоем руки и будем жить дальше, понимаете? А мне бы хотелось, чтобы там что-то приделали. Проектлан Юралыш кора медбугородиш олышес эза кольчебока, а кериса буде стуянаса это проектлан реализация понда. Мы очень рассчитаны на то, что, значит, что в итоге мы сможем сделать из этого места место паломничества и туристов, и парапланеристов, горожан, желающих отдохнуть, точно так же, как сегодня в парке имени Кривощекова, чтобы, значит, нам было чем гордиться. Но нашим гостям, туристам, не стыдно было прийти на это место и здесь поглядеть, покрасоваться достопримечательности сверху, видами, которые открываются, значит, с Изюра. Это собрание с Озло Медбарьян. Это проектлан реализация понда Эшауна Керта. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Колем субота верхюсва посадын чулалыс айда рыжик нима фестиваль. Боровые и обычные рыжики – главный виновник торжества. Поохотиться за ними на праздник приехали гости со всего Пермского края. Грибов нынче вдоволь, да и погода благоволит. Пермячка Людмила Горбузова вместе с подругами решили устроить небольшой привал. За полдня знатный улов. Приятная усталость, просто приятно. Лес прекрасный, место прекрасное, праздник просто супер. Вообще все здорово. А рыжики как получается сыграть? А рыжики, вы знаете, мы даже не подозревали, что это такое у вас благодатное место. Просто идешь, они под ноги сами себе падают. Это что-то. Вообще супер. У вас прекрасный край. Нынче праздник Айда Рыжик празднуют в юбилейный 15-й раз. Местные жители готовились к нему особо тщательно. За солами всех видов богаты рыночные прилавки. Кроме того, в продаже и свежие грибы. Сбор по-прежнему, да такой еще начинается, как раз подхолодало, а для рыжика это самое то. Так что рыжиков нынче много. Рыжик любит холод. Я думаю, года 2 тому назад в октябре собирали. Думаю, нынче также будет.
Нынче также, потому что в лес пойдешь, рыжик как посеяли. Много. Как посеяли, да. Рыжик как посеяли, много рыжика. Цены кусаются, признаются гости. За небольшое майонезное ведерко просят 100 рублей, поэтому пока есть возможность, многие сами идут на тихую охоту. Правда, не так просто оказалось найти грибные места. Грибной сезон нынче удался, говорят люди. Правда, чтобы найти хороший гриб, все чаще приходится заходить вглубь леса, ведь на самых популярных полянах, шутят местные жители, грибников уже больше, чем грибов. Тем временем кулинары на свежем воздухе дают мастер-классы по приготовлению национальных блюд. Все сопровождается песнями. Кроме традиционной жарехи с рыжиками, здесь каждый желающий может попробовать солянку с свежими грибами и грибную икру. Главное – поторопиться. Вот второй чан у нас буквально 10 минут. За 10 минут все разошлось. На сцене тем временем традиционно определяют лучшего грибника. За час нужно было собрать максимальное количество рыжиков. Удача нынче улыбнулась гостья из Кудымкарского района, которая впервые принимала участие в фестивале. Очень понравилось участвовать. Буду еще раз приезжать. Ну, собирала хорошие, вот красивые. И лично еще для себя. И до самого вечера песни и танцы. Кто не успел сделать заготовки на зиму, местные жители успокаивают. Сезон рыжиков продлится до октября, поэтому еще есть время, чтобы выбраться в лес. Дмитрий Буланов, Алексей Быков, Вести Пермь. Компермятский этнокультурный центр Ощис Ковровой выставка. Компермятский этнокультурный центр пондачится зарод на выходные, ведь на центре нима проект Шотчищан Лунны спондачится занинское рукоделие, нима выставка Оштемщань. 11 ковров, вышитые вручную, приехали к нам из Кишерского района Пермского края, из деревни Занина. Вышила их женщина, пожилая Анастасия Пихтовникова. И эти огромные ковры, очень красивые, яркие, она вышила всего за 3 года, 11 ковров. Может, даже больше, потому что ее наследница Елена говорит, что есть еще ковры, которые были куплены. Анастасия Пихтовникова колис аслас челядь давно кезла уникальное наследие. Ковьор излан сюжеттез мычал на инкалищ самобытность, уральская мордлищ Оланда культура. Будес уджи скеремыш стилин наив. Россия начем стилин джалиса уна самоучка из искусства шуиса наивная, но уджиз ваетиса восторга. Автор этих работ, она не имела художественного образования, она была просто сельской жительницей, которая имела 5 детей, сколько-то внуков. И, видимо, пришел такой период, когда ей захотелось оставить вот в наследство. А нитки использованы самые разные, что можно было найти в худые 90-е годы. Что-то распорот, шерстяные нитки. Есть нитки хлопчатобумажные, где-то и мулине есть. То есть то, что нашла вышивальщица, тем она и вышивала. Автор ланковьоры щерти матич мортез октиса родословной. Уна ковьоры звыл маскирица мычала сказка езиш, да мультфильм езиш герой езас. Сички джвнукке сылам велиса даска кьямыс. Анастасия Пихтовникова лан выставка «Занинское рукоделие». Мычал на Пермский край медоджаищ. И Ощис сия Кудымкарн. Сентябрь Коста Компермятский этнокультурный центр. Готов примить на выставка выла быдас желающие езас. Ирина Патуева, Алексей Быков. Вести, Кудымкар. Это было менталум быдас велич панташама ашн рытнас. Быдас бурсатиянла аджишлтадж.